Доброе утро, с вами «Новый день» и телепередача «Новый день» и Алина Алексеева. Сегодня 24 сентября, вторник, и сегодня мы празднуем необычный день, это День караванщика. Представляете себе, этот день отмечают каравановожатые и прочие участники транспортных колонн, судовых караванов, дальнобойщики, команды торговых судов и экипажи кораблей эскорта. Изначально слово «караван» означало группу людей, путешествующих вместе. И самым известным караванным путем был Великий Шелковый путь. Этот путь соединял Китай со странами Средней Азии и Китай и страны Средней Азии. Интересно, что этот путь известен со 2 века нашей эры, и сегодня караваны тоже никуда не исчезли. Сегодня караванами ходят за ледоколами суда. Это очень интересно, и давайте поздравим сегодня всех ребят, относящихся к этой, мне кажется, очень интересной, может быть, даже в какой-то степени романтичной профессии, дальнобойщики. А еще хотелось бы сказать, что сегодня в моей, например, семье суперкомбо. Сегодня свои именины празднуют такие люди, как Виктор, Герман, Дмитрий, Евдокия, Ия, Карл, Лев, Николай, Петр, Роман и Сергей. Поздравьте сегодня своих знакомых с именинами. Я вот сказала, что у меня в семье сегодня суперкомбо, и действительно у меня есть очень любимый, очень дорогой сердцу дядя, которого зовут Петр, и у него сегодня именины. И представляете, он ведь дальнобойщик, всю жизнь он ездил по всей республике, и сегодня у него вот такой вот супер праздник, поэтому я его сердечно поздравляю и вас призываю быть добрыми и, наверное, поздравлять всех своих знакомых сегодняшним утром. Мы сегодня начинаем нашу телепередачу с прогноза погоды. Это традиционные наши новости. Давайте узнаем, какая погода ждет нас сегодня в Якутске и в Якутии. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в центральных улусах в 6 часов утра зафиксирована температура минус 3 градуса. Днем потеплеет до плюс 5. В Заречье минус 4 плюс 2 в 6 утра и днем до 9 градусов тепла. Южные улусы минус 1, минус 2 в 6 часов утра и днем до 3 градусов. Вилюйские улусы в 6 часов утра минус 1, минус 6, днем плюс 7, плюс 6. Нижнеленские улусы минус 2, днем до 7 градусов. Западные улусы минус 2, минус 4, днем плюс 9, плюс 4. Колымо-Индигирская группа улусов минус 4, минус 3, днем плюс 8, плюс 2. Янские улусы минус 1, минус 3, днем до 10 градусов тепла. Северо-западные улусы 0, минус 1, днем плюс 7, плюс 3. В Якутске же в 6 часов утра температура воздуха составила 5 градусов тепла. Атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 3,8 метров в секунду. Днем ожидается потепление до 9 градусов. Вот такая замечательная сухая погода ждет нас сегодня во вторник. Неделя только начинается. Я желаю вам всем хорошего настроения. Давайте начинать этот день бодро. Обязательно сделайте зарядку, умывайтесь, садитесь завтракать, не покидайте наш эфир и узнайте все новости от наших коллег. Новости в эфире НВК. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Новые требования при перевозке детей автобусами утвердили в России. Постановление касается безопасности детей, которые отправляются в экскурсии. Будет введено обязательное требование по ремням безопасности, которое ранее существовало только для международных перевозок. За реализацию этого пункта будут отвечать взрослые, сопровождающие детей. Необходимо минимизировать новые дополнительные риски, так как в среднем ежедневно осуществляется 1300 организованных перевозок групп. Также в следующем году начнет работу приложение, где можно будет заказать поездку, узнать состояние транспортного средства и квалификацию водителя. В России скоро могут начать выдавать электронные паспорта. Минкомсвязи планирует в ближайшее время запустить проект по переходу на новую систему. Об этом заявил замминистра цифрового развития Олег Пак в Госдуме в ходе парламентских слушаний, посвященных совершенствованию механизма электронной подписи. Он отметил, что прежде чем говорить о переходе в следующем году, нужно помнить, что процесс потребует времени. Тем не менее, в ведомстве настроены решительно. Заставить всех людей в одночасье обменять свои паспорта
паспорта на электронные эквиваленты невозможно. Бесплатные курсы переподготовки для предпенсионеров проходят в Якутском колледже связи и энергетики. Занятия проводятся по 5 специальностям. Это реверсивный инжиниринг, разработка мобильных приложений, веб-дизайн и разработка, IT-решения бизнеса на платформе 1С, а также видеопроизводство. Срок обучения составляет 1 месяц. Набор будет проходить до 1 декабря этого года. Необходимо зарегистрироваться, предоставить справку об отнесении к категории граждан предпенсионного возраста, а также копии документов. Программу я очень долго ждала, потому что в прошлом году, по-моему, эта программа вышла. И выбрав все вот эти профессии, я пришла к выводу, что видео и видеопроизводство – это актуально для меня. Раньше я немножко занималась, и вот это желание все время во мне сидело. И время пришло, чтобы воплотить мою мечту, мое желание. Якутский фильм «Надо мной солнце не садится» стал призером Байкальского международного кинофестиваля «Человек и природа». Кинолента режиссера Любови Борисовой стала победителем в номинации «Лучший игровой фильм». В этом году пройдут показы 28 кинолент режиссеров. Большинство из картин представят сами авторы. Помимо конкурсного осмотра на фестивале в рамках киношколы проводятся мастер-классы известных кинематографистов, ученых, членов жюри, участников конкурсной и внеконкурсной программ. Отмечу, мероприятие проходит в 18-й раз. С 2015 года оно носит имя писателя Валентина Распутина. Это было безусловное решение. Вот это была позиция, которой все сразу члены жюри согласились. Вот. И, конечно, с ним не было проблем, потому что он был абсолютно очевидный. Из всей игровой программы он был лучший, вот просто без всякого. И очень нравилось, и об этом говорили, что тончайшая режиссура, что она не на показ. Понимаете, когда режиссер начинает демонстрировать свои возможности, что вот, мол, я какой. А тут именно синтез всего. Изображения, актеры, как это все устроено, как неторопливо вхождение в историю, как развитие сюжета. Это вот вам всем понравилось. Специальный проект театра HD запустил кинотеатр Якутска «Синема-центр». Каждый вторник на большом экране кинозала будут демонстрироваться лучшие театральные, оперные и балетные постановки со всего мира. Якутские зрители смогут увидеть шедевры, не выезжая за пределы города. Театральные показы в «Синема-центре» продлятся до конца года. 24 сентября мы начинаем со спектакля «Король Лир» с Йеном Маккелленом. Это уникальный проект, очень эмоционально насыщенный спектакль. Также стоит, конечно, отметить Бенедикта Камбербэтча в спектакле «Гамлет» Уильяма Шекспира. Также у нас обязательно будут спектакли «Франкенштейн», «Сон в летнюю ночь», «Турандот». С Магадана до Якутска автостопом. Именно такой путь выбрал путешественник, чтобы увидеть все красоты родной страны. До этого мужчина со своей семьей путешествовал по Африке. И именно об этом опыте он поведал якутянам во время встречи. Владимир уже на протяжении нескольких лет увлекается путешествиями и планирует совершить кругосветку. Всего 2,5 недели путешествую я больше автостопом, ну где-то даже немножко ехал автобусом, вот. И еще я плыл на барже по Индигирке, потом на моторной лодке по Индигирке. Поразила сама Индигирка, ее красоты. А еще сразу добавлю, что поразило варварство золотодобытчиков. Я считаю, что это нужно рекультивировать или еще что-то. Ну, с землей надо обращаться по-человечески. Такова информация к этому часу. Не переключайтесь. Спасибо нашим коллегам из новостной группы за такие замечательные новости. Спасибо, что всегда даете нам знать первыми. А сегодня у нас
есть именинник. И этот именинник Иван Егоров. Сегодня свой 80-летний юбилей празднует заслуженный организатор здравоохранения России и Республики Саха-Якутии Иван Яковлевич Егоров. И накануне его дня рождения наша съемочная группа застала его на рабочем месте. Да-да, Иван Яковлевич, несмотря на свой возраст, продолжает трудиться во благо прав потребителя и человека. Посмотрим сюжет. 52 года в профилактической медицине, 30 лет руководитель здравоохранения, 26 лет главный государственный санитарный врач республики, 4 года министр здравоохранения Якутии. Иван Яковлевич Егоров внес огромный вклад в развитие и укрепление санитарно-эпидемиологической службы. Я хотел поступить на лечебный факультет Якутского государственного университета. Экзамены сдал, был уверен, что я уже поступил, но потом решением областного комитета комсомола меня направили на учебу в Иркутский медицинский институт. Я горжусь тем, что я поступил на санитарно-гигиенический факультет, потому что это очень многопрофильная отрасль здравоохранения. Сегодня с именем Ивана Егорова связаны разработка ряда целевых республиканских программ, их защита на федеральном уровне, внедрение экстракорпонального оплодотворения, проведение первых кардиохирургических операций в условиях искусственного кровообращения, трансплантация родственной почки, развитие телемедицины и многое-многое другое. Благодаря руководителям медицинского учреждения республиканской, якутской, городских, действительно многие новшества были внедрены в течение короткого промежутка времени. Поэтому хорошо, что сегодня эти начинания продолжаются, даже усовершенствуются. И я считаю, что наша медицина, наше здравоохранение не отстает, даже по некоторым показателям идем впереди. И по сей день Иван Яковлевич продолжает трудиться в Центре гигиены и эпидемиологии, работает с общественными организациями, возглавляет совет при Министерстве здравоохранения и уже 9 лет состоит в Общественной палате Якутии. Признается, что без дела сидеть не может. В этом и находит секрет своего долголетия. Заниматься любимым делом, вести здоровый образ жизни и относиться к людям с добротой. Отношение человека к человеку, вот этого тоже очень много зависит от здоровья. Люди должны относиться друг к другу с любовью, с уважением. Поэтому, если вот такой образ жизни мы будем вести, то мы будем жить долго. Поэтому, действительно, вот здоровье человека зависит от самого человека 90%. Вот даже если у меня тут книга «Разум и здоровье», профессор Флег, его фамилия, он пишет, что мы самые теплые слова говорим друг другу тогда, когда, говорит, провожаем последний путь. Говорим, какой он был хороший руководитель, какой он был хороший семьянин, какой он хороший был друг и так далее. А тогда, когда он с нами рядом, мы ему и выговора объявляем, и это самое, чуть ли не бьем, тем самым мы сокращаем, говорит, ему жизнь. Правильно? Все-таки очень хорошее отношение – это залог здоровья, залог долголетия. Так что жизнь состоит из мелочей. Мы поздравляем Ивана Яковлевича с юбилейным днем. Пусть в ваш адрес всегда звучат самые добрые и искренние слова. Крепчайшего здоровья вам и вашим близким. И я лично присоединяюсь к поздравлениям наших коллег. Замечательный человек, такие хорошие слова он нам сказал. А мы продолжаем наш эфир, и сейчас у нас в эфире вот такой интересный момент. Мы знаем, что сентябрь в жизни наших жителей, да, часто ассоциируется с образованием. И мы предлагаем не останавливаться на достигнутом и всегда самообразовываться. И медколледж нам в этом сегодня поможет. Центр занятости населения города Якутска приглашает женщин, находящихся в отпуске по уходу за ребенком до 3 лет, состоящих в трудовых отношениях, на бесплатные курсы. Санитарка. Срок обучения 1 месяц. Обучает медицинский колледж города Якутска. Ждем вас по адресу: город Якутск, улица Петра Алексеева, 6/1, кабинеты 101-206. С собой нужно иметь паспорт, трудовую книжку, документ об образовании и СНИЛС. Прописка городская обязательно. Тем временем в Якутске открылся еще один центр «Мой бизнес».
А основная задача этого центра – оказывать комплекс услуг, сервисов и мер поддержки субъекта малого предпринимательства. Такие центры далее появятся и во всей республике. Посмотрим в сюжете нашего коллеги. Задача современного многофункционального центра «Мой бизнес» – оказание комплекса услуг, сервисов и мер поддержки субъектам малого и среднего предпринимательства, сокращая бюрократические барьеры. В рамках национального проекта «Малое и среднее предпринимательство» и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы 20 сентября был открыт офис центра «Мой бизнес» в прошлую пятницу. Главной задачей центра является оказание услуг для бизнеса в режиме одного окна. То есть предприниматель может получить все услуги, которые оказываются у нас в республике, в одном месте у одного специалиста. В центре «Мой бизнес» можно будет получить консультации, льготы, издать налоговую декларацию, а также проводить встречи, переговоры и даже конференции. С этого года у нас сейчас работают 7 окон по предоставлению государственных и муниципальных услуг. В том числе мы предоставляем услуги всех институтов поддержки. В частности, это образовательную поддержку бизнес-школы, имущественную поддержку бизнес-инкубатора, финансовую поддержку Фонда развития предпринимательства. Наряду с этим мы предоставляем более 100 государственных и муниципальных услуг. Регистрация индивидуального предпринимателя, регистрация юрлица, в том числе смена АКВЭД на более актуальный, и сдача налоговой декларации по упрощенной системе налогообложения. По этим услугам можно будет обратиться к нам в окна по принципу одного окна. Жительница Якутска Наталья Корнилова является предпринимателем с 2016 года. Была резидентом бизнес-инкубатора, и сегодня Наталья пришла получить консультацию специалистов. Туда я пришла за консультацией. Очень понравилось то, что такое вот красивое, открытое, скажем так, офис для предпринимателей, для субъектов малого и среднего предпринимательства. И все в одном здании, в одном офисе собрали всех институтов поддержки. Думаю, это здорово. Желаю, чтобы дальше продолжали работать. Помимо 7 окон в Якутске, в ближайшее время планируется организовать работу еще 10 окон «Мой бизнес» в муниципалитетах. К уже существующим центрам в Алданском, Намском, Нюрбинском и Мигано-Кангаласском районах добавятся центры в Ангинском, Вилюйском, Горном, Нерюнгринском, Тампонском и Усть-Майских районах. Наталья Колесова, Андрей Секритов. Новый день. Хорошо в наш век быть предпринимателем, открываются замечательные сервисы, появляются онлайн-консультации, и, наверное, это всем облегчает жизнь. А у нас следующий сюжет и новость о том, что скоро российские военкоматы смогут ставить на воинский учет молодых людей, проживающих на подведомственной им территории, но не имеющих там ни прописки, ни регистрации. В настоящее время военкоматы работают только с призывниками, официально оформленными по месту жительства. Этой лазейкой пользуются многие парни, не желающие служить. Они проживают у родственников, знакомых, либо снимают жилье, но не регистрируются на нем. Согласно разработанным военным ведомством поправкам в положение о воинском учете, молодых людей, которые в силу различных обстоятельств, например, учебы в ВУЗе, оказались в чужом городе и не имеют там регистрации, обяжут становиться на воинский учет в военкоматах по месту их фактического проживания. Для тех, кто захочет проигнорировать новые требования, будут ужесточены меры, санкции. По новым правилам, призывники, покинувшие родные места более чем на 3 месяца, должны будут в течение 2 недель после приезда в новый город принести в местный комиссариат справку из учебного заведения или со своего места работы. Даже без штампа о регистрации по месту нынешнего проживания такая справка станет основанием для постановки на воинский учет. Изменения предусмотрены проектом постановления правительства Российской Федерации. Вот такие вот новости. Так что, ребята, призываю вас не нарушать закон, становиться на воинский учет и служить на славу Отечества. А у нас гости. Доброе утро. Доброе утро. Давайте знакомиться. Значит, у нас прошло мероприятие, да, Северный форум по устойчивому развитию. И в гостях у нас сегодня иностранные гости. Это Свейн Матисон, профессор Саамского университета прикладных наук, международной кафедры ЮНЕСКО Северо-Восточного федерального университета, руководитель Института циркумполярного оленеводства Университета Арктики. Михаил Погадаев,
заместитель министра по развитию Арктики и делам народов Севера Республики Саха-Якутия. И Александр Пахомов, переводчик, который нам поможет со зрителями пообщаться, да? Доброе утро еще раз. Доброе утро. Расскажите нам, пожалуйста, я знаю, что вы принесли к нам замечательную книгу, и эта книга уже в мировом сообществе признана, да? У нее есть уже какие-то премии, да? Расскажите нам, и было бы замечательно, если бы операторы наши помогли нам посмотреть даже чуть ближе, да, что у нас. Если позволите, я вот сначала в общем расскажу, да, о том, что сегодня в Якутске проходят большие мероприятия Северного форума по устойчивому развитию. И вчера мы начали уже нашу серию мероприятий, которая началась с учебного курса, посвященного развитию предпринимательства и инноваций в Арктике, да, потому что мы считаем, что все сегодня обсуждают развитие Арктики, но при этом очень часто оно происходит только в отношении промышленного развития Арктики, да, какого-то экономического развития. И мы не всегда говорим о традиционных отраслях Севера, о том, что для жизни коренных малочисленных народов Севера, например, да, оленеводство, рыболовство и так далее, это жизнеобеспечивающие и этнообразующие отрасли. И вот эта книга, она посвящена как раз-таки культуре питания коренных народов Арктики, да, как экономической основе их развития. И действительно, вот эта книга, она была признана лучшей кулинарной книгой в мире по версии International Gourmand Awards. Эта премия была получена в прошлом году в Китае, в Янтае. И Свейн Матисон, научный консультант Ассоциации оленеводов мира, которая занималась разработкой этой книги, и которая написана молодыми ребятами, оленеводами молодыми, да, рыбаками. Он может рассказать уже непосредственно об этом проекте. Это был проект Арктического совета, посвященный культуре питания и экономическому развитию местных сообществ. Да, мне, например, очень интересно, да, во-первых, чьи фотографии вы использовали, потому что картинка очень хорошая, правда. И качество очень хорошее, да, и вот видно, что это такой репортажная съемка, то есть очень красиво. Сколько времени занял этот проект у вас? Расскажите. So, how much time did it take to implement this project with this book? And she's saying about the pictures that they are wonderful, very good quality, and they are shot on the site, on site. First of all, thank you. And thank you for inviting us, me here. The pictures are taken by our youth. From Саха-Якутия. Дело в том, что спасибо за приглашение. Эти фотографии были сделаны нашей молодежью из Республики Саха-Якутия. So for the last 5 years, we had 5 community-based workshops. За последние дни у нас 5 сообществ, у нас проводится тренинг, обучение. All about food. И все это касается еды. The indigenous peoples of Саха-Якутия food. Да, это еда, то, чем питаются люди, коренные, малочисленные народы Якутии. The knowledge systems of food. И вот система питания. У нас вчера как раз был главный диетолог Республики Саха-Якутия в гостях, да, и мы с ней обсуждали, насколько питание этнически влияет вообще на силу человека, на здоровье человека и так далее. Мне кажется, это такой большой труд, такая замечательная работа. И все-таки сколько лет потребовалось для того, чтобы этот проект от идеи до реализации, до премий мировых, сколько времени прошло? How much time exactly did it take from the first stage of the idea 30 of the years. project? 30 лет. I came here 29 years ago. Я прибыл сюда впервые 29 лет назад в Саха-Якутию. In the Topolini-Varkuyansky mountain. И в Тополино он приехал, и в Верхоянский город. And you know, my first impression is food. I'm thinking food. Plenty of food and quality of food. That's the strength of Саха-Якутия. И первое, то, о чем я думаю, это всегда питание, еда. И в еде, и в качестве еды это сила народа Саха. So when we started to work with adaptation to climate change with Mikhail Pogodayev in the Arctic Council, food was going to be a very important thing. And it's so important to have youth engaged in future. Future business, use your own knowledge for your own society.
И еда и питание являются одним из главных составных частей, когда мы говорим об адаптации к климату, ко всему прочему. И самое главное, передать эти знания о питании, о коренных народов Севера нашей молодежи, чтобы у них были эти знания по правильному питанию, этническому питанию. So young people from Cherski, Anabar, Topolini, Yakutsk, Hataystyr and Iengra, they have written the text, they're taking the pictures, they interviewed all people. И вся вот молодежь, вот вы перечисления, да, из Чешского, Хатыстыра, Енгры и так далее, они написали те свои знания и снабдили это фотографиями, знаниями, которые они получили от старшего поколения. Знаете, я вот чем больше встречаюсь с гостями, да, тем больше удивляюсь, насколько в нашей республике все-таки молодежь активная, креативная и самое главное, вот действительно задумывается о своей республике, о своей нации и насколько это сейчас пропагандируется вообще и в мировом сообществе в том числе. But the most important thing that the youth from Sakaryakutia has been enormous ambassador internationally. They have been to China, all over Europe, Northern America, Alaska. И дело в том, что молодежь Республики Саха-Якутия – это действительные реальные послы нашего всего, да, потому что они являются послами как бы доброй воли, которые популяризируют нашу республику и в Китае, по всей Европе, по всему миру. Это вот реальные молодежи, наши послы. Вот это да, вот это рецепт. Суп из глаз оленя и рыбы. So this is a recipe very interesting from eyes of. Вы пробовали? Did you try it? Yes, of course I tried. Конечно, я пробовал. And also the leaders of the Arctic Council have tested. Нужно сказать, да, что вот эта книга была вручена всем министрам иностранных дел Арктического совета, то есть это 8 арктических государств, и она была вручена именно нашей молодежи, то есть они подходили там и к Сергею Лаврову, там, и к другим министрам, поэтому это было признание действительно такое международное. So the key thing is cooperation. Самое ключевое – это сотрудничество. Да, действительно. Respect for each other, but cooperation. Да, уважать друг друга, но сотрудничать вместе. We are all living in the Arctic. Мы все живем в Арктике. And we need to work together. And food and the knowledge about food and indigenous people is a good example of cooperation. И нам нужно сотрудничать друг с другом. И еда – это ключ ко всему, потому что она дает ключ к пониманию всех северных народов и коренных народов Арктики. Это очень приятно слышать, очень здорово, что сейчас сотрудничество такое международное расценивается не только с точки зрения политики или географии, да, но и с точки зрения каких-то культурных ценностей. И передача, действительно, вот такой формат передачи информации, это ведь очень интересно, это всегда приятно, и человек человеку, условно, как гость гостю, да, через национальные блюда действительно может открыть свою историю, свое прошлое и показать о том, какие мы действительно гостеприимные, какие разнообразные. И наше будущее, потому что мы вот говорим, что происходят перемены в Арктике, да, Арктика меняется. Большое спасибо вам. Что мы будем кушать в будущем? Действительно, да, действительно. Качественное питание – это залог успешной и здоровой жизни. Благодарим вас за такую большую работу, а мы уходим на рекламную паузу. Спасибо. Доброе утро всем, кто проснулся, и спасибо всем, кто остается с нами в эфире. Время завтракать и собираться на работу. А самое главное – узнать новости. Сегодня 23 сентября, вторник. Смотрим новостной блок. В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте.
Новые требования при перевозке детей автобусами утвердили в России. Постановление касается безопасности детей, которые отправляются в экскурсии. Будет введено обязательное требование по ремням безопасности, которое ранее существовало только для международных перевозок. За реализацию этого пункта будут отвечать взрослые, сопровождающие детей. Необходимо минимизировать новые дополнительные риски, так как в среднем ежедневно осуществляется 1300 организованных перевозок групп. Также в следующем году начнет работу приложение, где можно будет заказать поездку, узнать состояние транспортного средства и квалификацию водителя. В России скоро могут начать выдавать электронные паспорта. Минкомсвязи планирует в ближайшее время запустить проект по переходу на новую систему. Об этом заявил замминистра цифрового развития Олег Пак в Госдуме в ходе парламентских слушаний, посвященных совершенствованию механизма электронной подписи. Он отметил, что прежде чем говорить о переходе в следующем году, нужно помнить, что процесс потребует времени. Тем не менее, в ведомстве настроены решительно. Заставить всех людей в одночасье обменять свои паспорта на электронные эквиваленты невозможно. Бесплатные курсы переподготовки для предпенсионеров проходят в Якутском колледже связи и энергетики. Занятия проводятся по 5 специальностям. Это реверсивный инжиниринг, разработка мобильных приложений, веб-дизайн и разработка, IT-решения бизнеса на платформе 1С, а также видеопроизводство. Срок обучения составляет 1 месяц. Набор будет проходить до 1 декабря этого года. Необходимо зарегистрироваться, предоставить справку об отнесении к категории граждан предпенсионного возраста, а также копии документов. Программа я очень долго ждала, потому что в прошлом году, по-моему, эта программа вышла. И выбрав все вот эти профессии, я пришла к выводу, что видео и видеопроизводство – это актуально для меня. Раньше я немножко занималась, и вот это желание все время во мне сидело. И время пришло, чтобы воплотить мою мечту, мое желание. Якутский фильм «Надо мной солнце не садится» стал призером Байкальского международного кинофестиваля «Человек и природа». Кинолента режиссера Любови Борисовой стала победителем в номинации «Лучший игровой фильм». В этом году пройдут показы 28 кинолент режиссеров. Большинство из картин представят сами авторы. Помимо конкурсного осмотра на фестивале в рамках киношколы проводятся мастер-классы известных кинематографистов, ученых, членов жюри, участников конкурсной и внеконкурсной программ. Отмечу, мероприятие проходит в 18-й раз. С 2015 года оно носит имя писателя Валентина Распутина. Это было безусловное решение. Вот это была позиция, которой все сразу члены жюри согласились. Вот. И, конечно, с ним не было проблем, потому что он был абсолютно очевидный. Из всей игровой программы он был лучший, вот просто без всякого. И очень нравилось, и об этом говорили, что тончайшая режиссура, что она не на показ. Понимаете, когда режиссер начинает демонстрировать свои возможности, что вот, мол, я какой. А тут именно синтез всего. Изображения, актеры, как это все устроено, как неторопливо вхождение в историю, как развитие сюжета. Это вот вам всем понравилось. Специальный проект театра HD запустил кинотеатр Якутска «Синема-центр». Каждый вторник на большом экране кинозала будут демонстрироваться лучшие театральные, оперные и балетные постановки со всего мира. Якутские зрители смогут увидеть шедевры, не выезжая за пределы города. Театральные показы в «Синема-центре» продлятся до конца года. 24 сентября мы начинаем со спектакля «Король Лир» с Йеном Маккелленом. Это уникальный проект, очень эмоционально насыщенный спектакль. Также стоит, конечно, отметить Бенедикта Камбербэтча в спектакле «Гамлет» Уильяма Шекспира. Также у нас обязательно будут спектакли «Франкенштейн», «Сон в летнюю ночь», «Турандот». С Магадана до Якутска автостопом. Именно такой путь выбрал путешественник, чтобы увидеть все красоты родной страны. До этого мужчина со своей семьей путешествовал по Африке. И именно об этом опыте он поведал якутянам во время встречи. Владимир уже на протяжении нескольких лет увлекается путешествиями и планирует совершить кругосветку.
Всего 2,5 недели путешествую я больше автостопом. Ну, где-то даже немножко ехал автобусом. Вот. И еще я плыл на барже по Индигирке, потом на моторной лодке по Индигирке. Поразила сама Индигирка, ее красоты. А еще сразу добавлю, что поразило варварство золотодобытчиков. Я считаю, что это нужно рекультивировать или еще что-то. Ну, с землей надо обращаться по-человечески. Такова информация к этому часу. Не переключайтесь. А мы продолжаем наш эфир, и у нас гость. Доброе утро. У нас в гостях Александр Токарев, главный специалист отдела по развитию гражданского общества Министерства по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Все верно. Скажите, пожалуйста, Александр, мы знаем, что вчера, 23 сентября, стартовал конкурс «Лучший по профессии». Расскажите нам, пожалуйста, и нашим телезрителям, что это за конкурс. Вот мы знаем, что он вчера начался, да? Какие сроки проведения? Лучший по профессии, по какой профессии, да? Кто может участником быть? Сколько заявок подано? Конкурс у нас проводится Министерством по делам молодежи и социальным коммуникациям в рамках государственной программы «Профилактика правонарушений» в Республике Саха-Якутия на 2018-2022 года. Совместно проводится с Министерством внутренних дел по Республике Саха-Якутия. Конкурс проводится среди инспекторов по делам несовершеннолетних и участковых уполномоченных Республики Саха-Якутия. Значит, конкурс проводится у нас уже со вчерашнего дня, с 23 сентября, и заканчивается 10 ноября. То есть в день празднования сотрудников органов внутренних дел мы будем поздравлять победителей и призеров конкурса. Скажите, сколько человек уже подали? Ну, вот вчера, получается, уже был старт, да? То есть сколько человек участников? Пока, значит, еще только формируется подача заявок. Конкурс у нас состоит из 3 этапов. Первый этап у нас проводится, получается, с 23 сентября по 4 октября, где, значит, участники могут подать свои заявки установленной формы. Заявка представляет собой в виде диктанта, где участники указывают, значит, свои служебные характеристики, да, достижения, а также, значит, указывают, почему они выбрали эту профессию в виде диктанта небольшого. Как сочинение такое, да? Сочинение. А второй этап какой? Второй этап у нас проводится с 14 октября по 18 октября. Этот этап у нас проводится онлайн-тестирование. Будут, значит, проводиться онлайн-тестирование участников, которые подали заявки по знанию федерального закона о полиции, а также ведомственных приказов Министерства внутренних дел Российской Федерации. То есть это уже такое на более глубокие знания именно своей специальности, да, получается, да, тест. И третий этап? Третий этап у наверное, что-то про творчество. У нас будет третий этап проводиться с 21 октября по 4 ноября, где жители нашей республики смогут онлайн проголосовать за тех инспекторов, за тех сотрудников, которые будут участвовать в конкурсе. Вот мне интересно, ну вот ваш конкурс, он идет много со временем. Это традиционный конкурс, он ежегодно проводится, или это в первый раз у вас такой вот опыт проведения? Будем считать, что мы в рамках государственной программы, поскольку у нас программа рассчитана до 2022 года, мы будем проводить этот конкурс ежегодно. Это здорово, замечательно. Значит, мы можем наших телезрителей призвать стать участниками, да, такого конкурса. И действительно, наверное, это даже в этом конкурсе ведь не главное выиграть. Когда люди пишут сочинения о своей специальности, когда они пишут о том, почему они выбрали, это ведь дарит не только вдохновение им самим, но они вдохновляют своих коллег, наверное, да? Да, раскрывая какие-то новые грани там специальности, а потом проверить себя на знание своей профессии, это ведь всегда хорошо, всегда замечательно. Расскажите, а какие-то, ну, я не знаю, призы, может быть? Да, конечно, у нас
будут вручаться призы в торжественной остановке 10 ноября, как я уже сказал. Значит, за первое место у нас предусмотрен моноблок. За второе и третье места у нас будут вручены прошу прощения, ноутбуки с различными техническими характеристиками. Также я хотел отметить, что у нас будет дополнительный приз зрительской симпатии в виде планшета, электронного планшета. А на какой площадке? Давайте мы сейчас тогда попробуем наших телезрителей подбодрить на то, чтобы они голосовали активно, да? На какой площадке будет проходить вот это онлайн-голосование? Онлайн-голосование у нас будет проводиться на электронной площадке ЕСИА. Вот, когда уже будет проведен второй конкурс, мы официально объявим, когда и где будет начат старт онлайн-голосования. И все граждане нашей республики смогут проголосовать за своих участников. Это очень здорово. Большое спасибо за то, что вы пришли к нам в эфир. В следующий раз мы, наверное, вас ждем уже с победителями, да? Будем знакомиться, будем узнавать, какие особенные, не знаю, черты, может быть, они проявили в рамках этого конкурса для того, чтобы стать выигравшими. И хотелось бы услышать от вас пожелание для всех участников, какое-то, может быть, напутственное слово. Да, пользуясь моментом, всех сотрудников органов внутренних дел прошу принять активное участие в данном конкурсе. Также жителей нашей республики прошу поддержать всех конкурсантов в конкурсе своим активным участием. Пожелать, конечно же, всем участникам победы, но при этом победит, как уже у нас из названия конкурса, лучший. Да, лучший по профессии. Победить лучший по профессии. Это очень здорово, что такие конкурсы проводятся. Мне кажется, это людей побуждает не только любить свою профессию, да, но и коммуницировать между друг другом. Правильно? Да, конечно. Потому что в таких конкурсах всегда появляются какие-то сплоченные коллективы, всегда появляется какой-то задор, какой-то интерес с новой стороны раскрыть себя. Спасибо большое вам за беседу. А наш эфир продолжает реклама. Доброе утро. И для того, чтобы все, кто проснулся только что и присоединился к нам совсем недавно, были тепло одеты по погоде, я расскажу вам о том, какая погода ждет нас сегодня в Якутске и на всей территории республики. По данным Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды, в центральных улусах в 6 часов утра минус 3 градуса, днем потеплеет до плюс 5. В Заречье минус 4 плюс 2 в 6 часов утра и до 9 градусов тепла днем. Южные улусы минус 2 в 6 часов утра и плюс 3 днем. Вилюйские улусы минус 6 в 6 часов утра и 7 градусов днем. Нижнеленские улусы минус 2 градуса в 6 часов утра и плюс 7 градусов днем. Западные улусы минус 2, минус 4, днем до 9 градусов тепла. Колымо-Индигирская группа улусов минус 4 в 6 часов утра, днем плюс 8 градусов. Янская группа улусов минус 3 в 6 часов утра и до 10 градусов тепла днем. Северо-западные улусы минус 1,0 в 6 часов утра и 7 градусов тепла днем. В Якутске же в 6 часов утра температура воздуха плюс 5 градусов, атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный до 8 метров в секунду. Днем ожидается плюс 7, плюс 9 градусов. Вот такая хорошая, по-настоящему осенняя погода ждет нас сегодня, во вторник, 24 сентября. А мы рассказываем дальше. И что же ждет нас в этом году? Мы уже говорили вам о том, что с 1 сентября этого года достаточно большое количество законопроектов вступает в силу. А Наталья Колесова узнала, что с 1 октября 2019 года в Трудовой кодекс вступят новые правила по подаче заявления на отпуск и увольнение с работы. Согласно этим поправкам, гражданам Российской Федерации теперь будет намного проще уходить в отпуск, чего мы и всегда и желали. Давайте посмотрим в сюжете у Натальи Колесовой.
С 1 октября изменятся правила ухода в отпуск и выплат отпускных. Согласно измененной редакции Трудового кодекса, граждане могут быть освобождены от необходимости передавать заявление на отпуск или увольнение работодателю лично, а смогут направлять их на электронную почту. Электронное заявление будет иметь такую же юридическую силу, как и документ в бумажном виде. Следует отметить, что использовать данный механизм можно будет только в том случае, если условие об электронном документообороте оговорено в трудовом договоре. Работнику также потребуется писать заявление лично, если он отправляется на отдых вне установленного графика отпусков. Изменятся и правила выплаты отпускных. Отныне бухгалтерия обязана будет перечислить деньги не за 3 календарных дня, как сейчас, а за 3 рабочих дня до начала отпуска. Если вы подали заявление меньше, чем за 2 недели, то деньги перечислят в течение 3 рабочих дней после наступления отпуска. Также в электронном виде можно будет подавать заявление и на увольнение. Спасибо, Наташа, за такие замечательные новости. Будем теперь с радостью уходить в отпуск, не заморачиваясь по каким-то там бюрократическим моментам. А у нас следующий гость, и это Владислав Левочкин. Доброе утро. Добрый день. Владислав у нас первый заместитель министра культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия. И мы с вами сегодня разговариваем о проекте, который называется «Национальная культура». И действует этот проект по всей Российской Федерации с января 2019 года. И запланирован он, такой длительный проект, до 24-го. Это такая пятилетка, да. Культурная пятилетка. Я знаю, что во всех регионах по-разному этот проект осуществляют. И в нашей республике существует 3 направления сразу, в рамках этих направлений этот проект он осуществляется. Да? Это у нас первое – культурная среда. Второе – это творческие люди. Это про нас. И третье – это цифровая культура. Да? Все правильно. Расскажите, пожалуйста, вот до 24 года еще, нам молодым кажется, еще ого-го сколько времени. Какие у вас планы? Вот что запланировано? Так, вообще, конечно, у нас впервые появился свой национальный проект в сфере культуры, и действует он действительно с этого года, поэтому ожидания очень большие, и прежде всего это, конечно, создание условий и для работы наших работников отрасли культуры и для населения, для того, чтобы расширить доступ к культурным ценностям, которые формируются, сохраняются, передаются в наших учреждениях. И прежде всего один из важных индикаторов, который ставит перед нашими учреждениями культуры этот нацпроект, это индикатор повышения посещаемости учреждений культуры с тем, чтобы большее число людей вовлекать в культурный досуг. А завлекать людей в культурные объекты, да, это же, на самом деле целая история. То есть это недостаточно просто культурный объект, условно, построить. Да? Да. То есть сам по себе музей, он не будет стоять и громко через двери звать людей в гости. Наверное, сейчас люди идут как-то больше на бренд, на цифровизацию какую-то, на что-то такое интересное. Есть какие-то в эту сторону у вас? Есть отдельное направление, которое называется цифровая культура. Он направлен на создание новых виртуальных форм услуг для населения, в том числе создание, допустим, виртуальных концертных залов или создание виртуальных гидов музеев, или работа по тем направлениям, как раз-таки кинотеатр «Синема-центр», да, сейчас новое направление открывает, показ классических спектаклей, это действительно значимых событий на мировых сценических площадках, что действительно создает новые формы для культурного досуга. А также, конечно, данное направление связано прежде всего с защитой прав создателей культурных ценностей, в том числе кинопродукции, допустим, у нас очень активно развивается кино, и защита прав интеллектуальной собственности мастеров народных промыслов. Это тоже у нас очень развито, и как раз на прошлой неделе мы обсуждали эти вопросы в рамках
форума предпринимателей, который проходил у нас в республике. У нас наибольшее число предпринимателей как раз-таки по направлениям кино и народных промыслов. И в том числе мы обсуждали вопросы брендирования региона, и наши участники круглого стола внесли предложение в резолюцию форума вообще провести крупномасштабную работу по территориальному брендированию республики. И достаточно уже давно назрел этот разговор, и действительно часто он на самом деле поднимается эта тема. Наши деятели народных промыслов, прикладного искусства, они заинтересованы в том, чтобы принять участие, поскольку наш бренд, территориальный бренд, это не просто торговая марка, это свод вообще в целом представлений, эмоциональных, идейных, скажем, содержаний, которые вкладывает вообще любой потребитель, любой житель республики, вспоминая о Якутии, да, то есть какие ассоциации, какие эмоции. Эмоциональный какой-то ряд, да? Да, какие эмоции, какие вообще ощущения. И надо сказать, что у Якутии достаточно много таких уникальных свойств, уникальных качеств. Наши товары не обладают действительно исключительной ценностью, поскольку они производятся из натуральных материалов и несут в себе очень высокий такой духовный и эстетический ценностный потенциал. Да, Владислав, такой вопрос, да? Вот вы говорите, что действительно наши предприниматели, они заинтересованы в создании такого, правильно скажем, зонтичного бренда Якутии, да? Который собрал бы под себя воедино всех предпринимателей, производящих товары в республике. Ведь мы знаем, что предприниматели в Якутии это не только те, кто условно посадили морковь, вырастили морковь, выкопали морковь, упаковали морковь и продали морковь. Это не обязательно такой полный цикл может быть. Могут быть ведь и те предприниматели, которые занимаются переупаковкой, какими-то услугами и так далее. Кто будет создателем этого зонтичного бренда? Это ведь огромная ответственность. Да, это большая ответственность, и, конечно, создавать должны профессионалы, и в процессе создания должны участвовать все заинтересованные стороны, вообще все общество, все жители, может быть, республики, поскольку необходимы комплексные социологические исследования, и вот эта работа по разработке бренда она должна проходить несколько этапов, в которых будут участвовать разные целевые категории, разные эксперты. И прежде всего мы заинтересованы в том, чтобы участвовали деятели культуры, носители традиционных знаний, традиционных именно способов передачи мастерства, которые могли бы внести существенный вклад в развитие этого бренда, поскольку у нас очень много событий происходит в республике и много логотипов разрабатывается. Необходимо, что какая-то основа, какой-то базис для того, чтобы все отталкивались от общей идеи, которая бы символизировала, да? Да, символизировала Якутию и вообще наше, скажем, понимание будущего Якутии включало в себя. То есть бренд — это на самом деле брендирование территории. Это то, на что мы нацелены, какими мы хотим стать, какими хотят стать жители Якутии. Какими мы хотим, чтобы нас видели наши соседи, наверное, да, правильно, и внешний мир и так далее. Это будет конкурс, может быть, или это будет форум. В каком формате будет происходить вот этот коллегиальный процесс принятия такого Это ведь действительно важно. Это мы каждому якутянину, каждому, не только ведь предпринимателю, да, каждому якутянину мы условно даем бейджик. Я из Якутии. И вот на этом бейджике должен красоваться вот этот брендированный такой символ какой-то. И правильно говорить о том, что брендинг это не только какая-то этикетка, может быть, или какой-то логотип, да? Это ведь действительно история, вы правильно говорите. Да, то есть внешняя форма — это графическое решение, которое отражает бренд, да, это только отражение, то, что должно соответствовать содержанию. Да. И должна быть комплексная работа, мы хотели бы в этом участвовать, мы внесли предложение в резолюцию форума с тем, чтобы принять в работу, и Министерство предпринимательства подтверждает, что это будет отражено в резолюции, с тем, чтобы мы такую комплексную работу провели и, конечно,
выстраивать эту работу должно не только правительство республики, да, но и в целом вообще все общество, все заинтересованные стороны, бизнесмены, средства массовой информации, общественность, активные общественные деятели. И потом уже, когда настанет этап внедрения этого бренда, тоже большое значение будет играть именно общественная активность, волонтерское, может быть, движение, которое будет помогать внедрять уже этот бренд. Замечательно. Это очень хорошие новости, что в ближайшие 5 лет нас ждут перемены в культуре. Да? То есть мы будем стараться сохранить, а самое главное, что сделать? Привлечь наших жителей к изучению, к познанию и какому-то потоку вот такому культурному. Да? Мы вас благодарим за замечательные утренние новости, за то, что стали гостем нашей программы. Ждем от вас новых, так сказать, историй о том, как происходит сейчас внедрение новых технологий в республике. А мы прощаемся и переходим к рекламному блоку. Спасибо.